Привет всем, с вами Ирина. Вы у меня на канале «Страницы из моей жизни в Англии». Я дома в Англии. Сегодня 27 ноября. Всю ночь был ураган, ветер, был дождь. Поутру я встала, выглянула в окно, а у нас лежит снег. Честно говоря, это первый раз в это время у нас выпал снег. Ветер уже не такой, конечно, сильный, но всю ночь такие звуки были непонятные. Как будто то ли пила работает, то ли молоток, то ли что-то еще. Англия, 29 ноября 2021 года. Пару дней назад мне некогда было заснять, что у нас творилось. У нас был жуткий ураган с понижением температуры. Ветер был такой силы, что все улетало. Вчера выпал снег. Сегодня, вы видите, тоже ночью был снег и заморозок. Температура воздуха сейчас посмотрю, какая, скажу. Нам все пришлось пододвинуть к стене дома. Cherry, what with you? Cherry, why are you sneezing? Мой пруд замерз. Я успела его обрезать. Привести в порядок. Бедные мои цветочки борются с морозом. Китайский клен я тоже обрезала. Не знаю, правильно я сделала или нет. А сейчас идем посмотреть температуру. Температура воздуха всего лишь 0 градусов. Прошлой ночью тоже была такая температура. А кажется, морозище. Cherry, what with you? Is it cold? You sneezing? Cherry чихает. Cherry, are you okay? Cherry? Chess. Lily, do you like this weather? Lily? Lil? Lily? Are you okay? Cold? Okay. Go, girl. Go inside, quick. Cherry. You want inside as well? Okay, come on. Запустила своих собачек вовнутрь. Идем посмотрим, что там вокруг творится. Как красиво. В этом году будет настоящий Новый год. Настоящее Рождество, если такая погода продержится. Вообще, как бы не очень часто такая погода. Вот ураганом смело листья все в одну кучу. Не надо собирать по участку. Нужно собрать только здесь. Анютины глазки все еще цветут. Все остальное я успела обрезать. Вон сложила полный мусорный бак для растительных отходов. И
Еще корзина. А руки мерзнут. Решила перчатки не одевать. А холодно, однако. Малину частично обрезала. Я в прошлом году ее сильно обрезала и поняла, что сделала плохо. Когда я не обрезала, было лучше, плодоносила лучше. Поснимала все горшки со стены с кирпичной. Ураган все это поразбивал, побросал. Обрезала розу. Может быть, зря, как раз перед заморозками. Не знаю, дала ей шанс. Здесь тоже обрезала. Вот так вот. Такие у меня сегодняшние новости. Посмотрите, какое красивое небо. Отопление у нас в доме керосиновое. У нас стоит керосиновый прибор отопления. Как он, котел по-русски будет, по-английски бойлер. Вот он, бак, в котором хранится керосин. На большом автомобиле привозят нам керосин, загружают сюда и в почтовый ящик бросают квитанцию о том, сколько керосина залили нам в танк и сколько пол должен заплатить. Так как мы живем далеко за населенным пунктом, газ здесь не поставляется. Дома в этом районе, вот здесь за городом, все отапливаются керосином. Затем в доме стоит еще один бойлер огромной емкостью, в котором накапливается горячая вода, нагреваемая вот этим бойлером, этим отопительным прибором. Если эта вода остывает, то электрически она держит температуру, подогревается. Мой декабрист на окне, на подоконнике цветет. Розовый. И вот скоро начнет цвести красный. Здесь красный у меня цветет полным ходом, посмотрите. Белый. А здесь еще желтый. Перед уездом в Россию клубнику я не успела привести в порядок. Ничего, немножко подуправлюсь с делами и приведу в порядок клубнику. Вид на поле. Красота. Такой свежий воздух. Так приятно пахнет. На этой приятной ноте заканчиваю мой сегодняшний сюжет. Кому понравился, ставьте лайки. Вам не трудно, мне приятно. Оставайтесь со мной. Кто не подписан на мой канал, подписывайтесь, чтобы не пропустить мои новые выпуски. Спасибо вам за просмотр. А пока. Пока-пока.